некоторые тут от нас постоянно критикуют, что мы про что-то не про то вам рассказываем. Что тут вообще-то зима, холода, люди сидят без отопления, без электричества, а мы вам про какую-то войну. Ну хорошо, я принимаю ваши зауважения, давайте поговорим про это, бо есть такая проблема, и это проблема, великая проблема. И действительно, а при чем тут война? Можно подумать, чтобы знаете, как-то по-другому было бы. Режим выживания. Как Заполярье в январе осталось без электричества и когда его вернут? Работы по восстановлению ведут круглосуточно. еще раз задаю тот самый вопрос. А при чем тут война? Ну вообще, где война, а где Заполярье? Могли бы посочувствовать, но не могли. Потому что я просто напомню, что это тот самый регион, откуда из этой долбаной оленей постоянно вылетает их стратегическая авиация, чтобы обстрелять нас крылатыми ракетами и устроить у нас апокалипсис. И... и... И вот как так получилось, что он взял и устроился именно у них? Где справедливость не понимают местные жители? Апокалипсис какой-то! Мурманский и Североморск остались без света из-за крупной аварии. В Мурманске и Североморске второй день наблюдаются перебои в работе электричества из-за аварийных ситуаций на линиях Россетей. Вечером 23 января жители Мурманска и Североморска заявили о перебоях с электричеством. По данным телеграм-канала «Мурманск сейчас» из-за этого в городе образовался хаос. Выключились светофоры и уличное освещение, встали троллейбусы, собрались пробки из машин на дорогах и толпы людей на остановках. Апокалипсис какой-то, пишет канал. Да, жалко, конечно. Жалко. Жалко, що це не ми їм там таке устроїли. Хоча ви, в принципі, і самі нормально так. Справляєтесь, я смотрю, у нас же мільйони людей жила і желаю щоб у вас отаке от от случилось і, і вони подвели. Молодці! На главной базе Северного флота России произошло ЧП. Оно затронуло всю Мурманскую область. В закрытом городе Североморск Мурманской области, где находится главная военно-морская база Северного флота РФ, вследствие обрушения пяти опор ЛЭП на линиях Россетей, отключилось электричество. Военные суда перевели на аварийные генераторы. Военные суда перевели, а про гражданскую инфраструктуру забыли. Бо, ну, кто она такая? Она есть просто таким себе бесплатным дополнением до инфраструктуры военной. Дополнением таким таким -таки, каким-то незначительным, яким легко можно пожертвовать в случае чего. Абы только военные их, украинцы, нормально убивали, а те, кто им в этом помогает, они, ну, кто они такие? Ну, они пыль, мелочь, размен монета, монеты. Чего на них вообще тратится? Какого хрена? Упавшие под Мурманском опоры ЛЭП эксплуатировались с 1960-х годов. Две поврежденные опоры ЛЭП в Мурманской области функционировали с 1966 года. Две из пяти опор линии электропередач, упавших в Мурманской области, функционировали почти 60 лет. Об этом сообщило Следственное управление Следственного комитета РФ по региону в телеграм-канале. А вы же сказали, что у вас страна богата и заботлива, что сейчас мы Донбасс нахрен вас разрушим до уровня остальных российских регионов а потом на ее месте новый построим, еще лучший. Столбы для электричества себе хоть то купить. Богачи, а то попривыкали жить на гамне и палках, и там от дедов пооставалось. И вот казалось бы, при чем тут война? А вы не считали, вы, сколько она вам обошлась? Сколько регионов можно было бы отстроить там до уровня Эмиратов на эти бабки? Ну, явно же не считали. Не, а зря. Зря. Ну, то теперь терпить. Жителям Мурманска предложили потерпеть неделю до восстановления энергоснабжения после обвала сгнивших лап. Таким-то шо, уже уже 30 лет терпят свою долбанутую власть. До того 70 лет совок терпели, до того веками терпели царский режим. Потерплять. Может, это даже не ремонтировать. Ну, толку-то. Жаль, такого без электричества не включить телевізор, щоб їм оттуда розказали про їхню победы, про їхню зажиточну ситну жизнь, яку так і от об'язательно надо рассказать розкаже про коварного врага, який только спить і бачить, щоб їм цю зажиточну ситну жизнь испортить, Ну, більше ж нікому. Следственный комитет сделал заявление в связи с разрушением опоры ЛЭП под Мурманском. Следствие при визуальном осмотре не обнаружило признаков внешнего воздействия на опоры ЛЭП под Мурманском. Об этом сообщило Следственное управление СК России по региону в телеграм-канале. А это уже нам с тобой, Колян, за уважение. Могли бы постараться вообще-то ледоцюги. Результат, правда, был бы точно той же. Ну, у русских как-то на душе было бы спокойнее, что не зря, оказывается, все бабло на войну пустили, и по телевизору было бы что рассказать. А так, ну, знаете, без какой-то фашистской диверсии, ну, так себе новость. Федеральные телеканалы отказались от полноценного освещения масштабного отключения света и тепла в Мурманске. Первые каналы «Россия-1» практически не заметили блокаут и отключения тепла в Мурманской области, где накануне ввели режим чрезвычайной ситуации. За выходные и утро понедельника полноценный сюжет о происходящем в регионе показал только один из телеканалов и только один раз в субботу утром. А сколько раз при цьому про Блекаут в Києві розказували? А ти та так оцим русських загрівали і радували, що гляньте, гляньте, яка красота, та бачимо, говорять русский. Своїми глазами все бачимо. І не бачимо нічого нового. У нас взагалі ну, кожну зиму тут таке. Що тут необычного? Народ возьмется за топоры. Россияне остались без отопления в 30 градусный мороз в разных городах страны. Коммунальные аварии – следствие жесткого недофинансирования системы ЖКХ страны. Россия начала экономить на сфере ЖКХ из-за острой нехватки средств в федеральном бюджете. При этом тарифы за коммунальные услуги в 2026 году повысят дважды. В некоторых территориях счета за коммуналку уже сейчас неподъемные для граждан. Россияне за топоры. Из-за такой мелочи я вас умоляю. Это, на наверное, единственный аспект, который от конкретно объединяет у них всю страну. Всю. То это для нас какая-то ну, такая необычность какая Да? для них это такая банальная буденщина, кто бы не жил. Российские Белгород, Таганрог и Пермь погрузились во тьму. Волна блокаутов дошла до Подмосковья. Поздно вечером 24 января и в ночь на 25 число российские города Белгород, Таганрог и Пермь столкнулись с блокаутами. Как минимум один город остался без света из-за якобы атаки по ТЭЦ. Фу, ну хоть тут мы отметались уже, я то знаете, на душе спокойней. А вам же, наверное, интересно, вот за что мы с вами так, да? Не, я могу объяснить без проблем. Вспомнить любую вашу отмазку, якой вы объясняете обстрелы наших городов, и просто примеряете это на себя. А говорят, это согревает и успокаивает. А ми там вже далі, що в жару, що в холод, ми продовжимо про вас безпокоїтися і далі, бо ну, пам'ятайте, як то наші власті обіцяли нам, вже, мабуть, забули, да? що в відповідь на відбукаут у нас ви будете отримувати по блокауту в Москві. От, цікаво, ми держимо своє слово? В комнате ледник, завтра минус 25. Подмосковные города остались без отопления перед сильными морозами. Разбираемся, почему так происходит. Москву и область на выходных ждут сильные морозы, а некоторые жители подмосковья сидят без отопления. Нет, спасибо, конечно, и за это, но вот нам бы, как кто хотелось бы, чтобы СС создавалась нашими руками, а не вашими руками из жопы. Чтобы, ну, наконец-то что-то поняли, а они жили своей обычной жизнью. Обычной для России жизнью, обычной коммунальной катастрофы до обычную зиму. Тысячи россиян по всей стране остались без отопления и электричества из-за коммунальных аварий. В то время, как жители Киева неделями вынуждены жить без отопления электричества и воды из-за российских обстрелов, сами граждане России по всей стране лишаются благ цивилизации в связи со все новыми и новыми коммунальными авариями, вызванными критическим износом инфраструктуры. Так, в Омске в ночь на 21 января, спустя неделю после предыдущей аварии, произошел прорыв на теплосетях в Ленинском округе. В результате ЧП без отопления остались 67 многоэтажек, 6 соцучреждений и 23 администрации Здання. От я і подумав Може вони оце все нам ну не зла, Може це з їхньої сторони був вже з доброї волі. Коли вони нам там Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя обстрілюють, може це була просто реклама руского міра? Може, попробуйте її. Ну, попробуйте цю красоту, попробуйте, вам понравиться. Ну нам же нравиться. Жители Энгельса пожаловали, что уже 10 дней живут без отопления. Жители города Энгельс в Саратовской области уже 10 дней остаются без отопления и горячей воды на фоне морозов, которые, по данным сервиса Яндекс Погода, сейчас составляют до 25 градусов и вскоре усилятся до минус 29. Да вы минимум 4 года должны были бы уже без усилия жить. Ровно с того момента, как именно от вас тоже тушки вот эти с ракетами постоянно вылетать начали, такие ощущения, что вы часть ракет просто для себя проникали, чтобы улучшить свой комфорт, потому какое-то чувствую до вас, ноль, зеро. Расскажите только нам, вот просто интересно, как бы вы хотели, чтобы мы на это реагировали, а? Вот научите нас. Жители Омска начали перекрывать дороги из-за проблем с отоплением. А можно им еще палками по голове за такую дерзость всем понадавать. Или лучше еще, знаете, вот прямо на цей протест пару, пару, так кабов швырнуть туда. А что они там что-то разрушат, вы не беспокойтесь. он и так вот в таком состоянии, что ну хуже точно уже не будет. Бунтовать они удумали, гля на них. Предатели вы. Ты ж понимаешь, что ты цим против родины своей идешь, яка вот вам не нравится, все округе хочет насадить. Не иначе, как буржуазный запад их для этого подкупил, а то вот что угодно можно ждать, аньба в посольстве России возмущены необоснованными обвинениями Австралии. Обвинения МИД Австралии о том, что Россия атакует гражданские объекты и инфраструктуры на Украине, являются необоснованными. Об этом заявили в российском посольстве после объявления Канберрой о новом пакете помощи для Украины. Правительство Австралии объявило о новом взносе Фонда энергетической поддержки Украины. Оно продолжает необоснованно обвинять Россию в систематических ударах по гражданским районам и критически важной энергетической инфраструктуре на Украине, при этом полностью игнорируя нападение киевского неонацистского режима на гражданскую инфраструктуру в нашей стране, говорится в сообщении посольства. Вот что их возмущает. Их не возмущает то, что они сами в жопе живут. Их возмущает то, что весь мир помогает нам. А должен был бы им. Бо ну они же нас не обстреливают. Вы же слышали? Ну все обвинения безосновательны. А мы что, их атакуем? Не вірите, почитайте новості з будь-якого регіону Росії кругом одна і та ж сама біда. Іначе як наша робота, самі вони до такого б не довели б. А от якщо б вони взяли Київ за три дні, у них такого в житті не було б. І не було б. Та ні, не було б. І От якщо б Київ за три дні, у них би по всій країні літо круглий рік стояло. б. І вони все одно навіть в таку жару умудрялося б цілими городами мерзнути. Карма!